Всем привет, с вами Павел, вы на канале LexPro. Наконец-то я вернулся в Brawl Stars. Кстати, я ролик этот перезаписываю, потому что, программа, которую я записывал, устроена, но там не записывается звук. Я расстроился. Ну, что ж, давайте мы сейчас просто поиграем. Я там открыл престарт в том ролике, но там выпал редкий. Я не знаю, ребят, что делать в Brawl Stars сейчас. Я просто буду что-то думать. Вот у меня в приоритете был проект, который я хотел вам позаписывать на канал. Но не знаю, будете ли вы смотреть его. Вот. Ну что ж, вот мой, кстати, аккаунт этот Wing, кто помнит. Здесь я покупал на Кобе у меня тут есть. Джеки с подарками. Был у меня один ролик, где я купил скины на Фрэнка вроде как. Потом Джеки с подарками купил. Ну и также у меня тут есть еще вот этот скин. Вы вот это вот помните, вот это вот. У меня ролик на канале сохранился. И у меня здесь еще есть аккаунт с Пенни. Ну, на Пенни помощница. Вот. Ну что ж, давайте поиграем просто за Джанет. Ну, Brawl Stars, ребят, кстати, сейчас убили разработчики. Не я это делал, это разрабы. Я бы хотел, чтобы остались ящики навсегда в Brawl Stars. Даже не могли нормальный омега ящик сделать. Реально нормальный омега ящик сделать не могли. Добавили очередную хуе. Ну, вы поняли. Не мега ящик. Ну, это, конечно... Что-то первосила апается, что ли? Ну, газ же первосила, это вообще нереально. У меня был проект первосила, но я его тоже от него избавился, как от основного аккаунта. Меня закрысил Леон. Ну, конечно, Леон и крысы. Давайте еще катку сыграем. Вот. Ну, что ж. Я даже не знаю, ребят. Мои преданные подписчики, наверное, мой ролик увидят спустя очень долгое время. Да, я очень долго не записывал. Ну, я не знаю, ребят. Нет, прыгать не буду. Там Эдгар, который меня уничтожит. Я ничего ему сделать не смогу. Он же хилится, как вы знаете. Ну и что ты делаешь? Все, минус все. Надо уходить отсюда. По добру, по здорову. Пока меня там яд не съел. Может быть, я запишу ролик, как я поиграл в китайский Brawl Stars. А чё, можно? А чё она такая сильная? У нее даже гаджетов нет. Капец. Ну ладно, в принципе. Давайте сейчас катку сыграем на каком-нибудь персонаже другом. Мне просто я хочу открыть пристар на ролик. И все. Ух ты, снеговик тик. Такого скина уже нет в игре. А обидно. Пиратские скины, может быть, будут когда-то. Хотя вряд ли уже, наверное, это тоже был последний шанс пиратским скинам. Жаль, что они все переработали и блинги эти добавили. Ну, да, блинги это прикольно. Ты покупаешь, получается, скины на них, но все-таки там за старпоинты ты мог ящики покупать. Блин. Да, блин. Звуки посторонние, ребят, если вы слышите, то извините. Да блин, извините, ребят, если, конечно, слышны звуки. Но все же, блинги, которые добавили в этот, ну, в Starpoint, они были лучше, то есть ящики открывал потом.
Я помню, как я себе купил белого ворона, да. Мехабо белый. Вот. Столько всего было. Переделали эти, как там, пины. То есть пины сейчас можно просто за ящики покупать. Ой, за какие ящики? Дизлайк поставил. За какие ящики? Что, издеваетесь? То есть так вот, да? Вот так вот, да? А нахрена я тогда катку пошел? Я имел в виду, ну, да, блин. Вот. Обидно. Да что ж такое-то? Извините. Ну ладно, наверное, вам-то пофиг и так, да? Ёперный театр. Чуть не умер. Наверное, пойду отсюда. То меня сейчас там уничтожат. Я 4-е место не смогу занять. Кубки солью себе. Но 300 кубков на Биби не надо апнуть. О нет. Еще станет меня Тара, и все. И мне капец будет. Ух ты, там тоже скин себе за 99 гемов купил. Иди нафиг, ты меня все равно не убьешь. У меня хп много. Я танк, можно считать, с 6 банками. Практически как Фрэнк. Ну все, как я здание, не могу умирать. Раньше Brawl Stars такой ламповый был, а сейчас в Brawl Stars нет ничего интересного. То, что разрабы пытаются что-то сделать, лучше бы ящики вернули. Или призы Star как бы дополнение в Brawl Stars добавили. Да, пускай там выпадали бы только пины и эти скины. Ну и все такое. Старпоинты, к примеру. Но вот. Но бляха. Нет, нет, нет. Ну иди нафиг, да. Вот, ну и все, ребят. Короче, давайте откроем престар. О, сверхредкий, ура! 50 очков силы. Ладно, вот такой ролик получился. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк. С вами был Павел. Всем удачи, всем пока.